Открытая трибуна. Поздравьте с Новым годом своих любимых людей. Поздравляю своего любимого человека со всеми праздниками, которые будут с Новым годом, с Рождеством. Вот, я его очень сильно люблю и желаю всего самого хорошего. И также поздравляю всех людей, кто ожидает чуда в новогоднюю ночь. Всем любви, здоровья и счастья. Поздравляю с Новым годом всех моих семью, знакомых, друзей, жену, детей, самое главное, и всех-всех-всех. Ну, хочу поздравить с Новым годом своих родителей, маму, папу, сестру свою и племянницу. С Новым годом, любви, здоровья, счастья, здоровья, чтобы все было хорошо. Любимая, поздравляю тебя с Новым годом, с наступающими праздниками. Желаю тебе счастья, любви, здоровья, и чтобы у нас все было с тобой хорошо. Хочу поздравить с Новым годом своего любимого мужа, своего самого дорогого маленького сыночка Илюшеньку, своих родителей. Хочу им пожелать просто крепкого здоровья, чтобы сбывались все мечты, чтобы мы всегда были все вместе. Желаю своим родным и близким людям всего самого хорошего в их жизни. Хочу, чтобы в Новом году все желания исполнялись. Поздравим маму с Новым годом, бабушку, дедушку, бабушку Раю отдельно поздравим. Желаем им счастья, здоровья в этом году. Чтобы все у них было хорошо, да, Илюша? Да. Да. И желаем всем людям здоровья на этой земле, да? Да. С Новым годом! С Новым годом! Поздравляю своих любимых родственников с Новым годом! Открытая трибуна.